Не боитесь. А, топают на третьем. Сейчас поднимусь. Команда рядом. Значит, он так прошел. Заскочил на какой-то отморозок. Этот ванкар забегал. Да. О, я тебе помог. У меня патроны закончились. Я думал, руки заклинило. Ассаут. Взять, а. А кого асаут? На Б никого. Меня ассаут. Только что он даже не мог увидеть. Не, увидеть, ты нет. У кого это играется, кстати? Тихо, тихо, ты топает где-то. Прям подо мной. Да, был. А, Лока, слышишь, по-моему? Вырубите, у кого там музыка? Бля, у кого в натуре музыку рубят? На третий поднялись двое, одного стрелял. Блять, мне отсюда нахуй не варит с ним стреляться нахуй. Друга перетащили из твоего канала. Блять, калаш, сука. На втором этаже нахуй, за лестницей левой. Там на третьем, короче, еще, вон. И А, понятно. Охуенно. Ха-ха-ха, пиздатый раунд. Просто взяли и слили, короче. Все из-за музыки, короче. На Б двое. На крыше. А, один есть. На Б один на крыше. Я не счет пиздатый, у всех 1-3. Ну, все по-ровно, все правильно. Не один На было, да? Один поднялся на третий этаж, один на втором, возле центрального входа. Это тоже поднимался. Я знаю. Этот на Б стоит. Тоннель идет, Фил, тоннель идет. Вышел. Блять, ёбаная лестница. По лестнице коряво поднялся, нахуй. Я вообще по нее пошел. Я думал, он далеко. Ну, он как-то далеко был, когда ты подошел, он уже близко, короче. А ладно, ну нельзя так стрелять с этого петуха, нахуй. Он к ангару пошел. Нет, он зашел. Под тобой, прям под тобой, Лок. А там Макс Да не потому. поднялись двое, они там на лестнице. Один спустился, один в сторону тебя идет. Как так? Сразу хеда, слышь? Как будто ему целиться не надо, я же его надамажил, тихо, с патронами. Притом сильно так. На Б никого. Ебать, да они что-то, блядь, лагают, нахуй, пиздец. Лока, сверху, он на, слева. Блядь, ну ты медленный. Я его не вижу. Хорош. Ну, спасибо за того, Даль. Под тобой, вон, за машиной. Ну ты Касабланка. Да он еще, ты повезло, что он вообще не понял, что это было, и откуда начал во все стороны дурак крутиться. Кто-то лагал просто. Ты, блядь, последние нахуй пару раундов вообще убить не могу, пизда как лагают, нахуй. На Б чисто. Ну как так? На крыше, назад пошли. Блин, Фил, зачем ты стреляешь? А, орёт до сих пор. Они все трое там. Блядь, только На одного. третьем этаже двое. Спускаются по параллельным лестницам. Не, один спустился, один по третьему этажу выбегает. Ну, по диагонали к тебе, да, Локом там. И один ставит бомбу. Слева от тебя один. Убил. Ты сразу бомбу смотри, мне агрессию сдали. Нахуй ты его, блядь, так шугаешь. Ебется, блядь. Он благополучно и сделал. С тобой топает. Ты залагала, что странно Тихо. под тобой. Что там лагает внизу? Там никого не было. Это ходит, это лагерь залагал, убивай его. Кто внизу не лагает? А, не, глянь, лагает, Вон да. стоит, в уголке. Вон, да. Ай, Вот. Лока, ай! Блядь, ну ты вообще пиздец. Убил уже, что ты Выкинули можешь? нахуй. А мы шуруют. Двое на Б. Один не, один возле входа, за этой хренью сидит. Спасибо, да. Блин, Лока даже тащить начал. Ну, почаще гнобить надо. Всё нормально. Блядь, я бежал полкарты, блядь, ради этого педика. Он мне нахуй. 81 оставил, слышишь? В спину при том. Ага, внизу, Да, на. да, да. Пошел. Пидорас, Ага, блядь. внизу. Он вышел, нет? Да, он мне на улице, я на дороге стоял. Почти не расстоял. Да ладно, блядь, ну это пиздёж, блядь. Ну Опять это туда же пиздец, вышел. это пиздёж, нахуй. Да нет, Фил, тебе просто не везет. Да какой нахуй не везет, блядь, я нахуй по 3-4 раза нападаю. Лока, ну ты сейчас его странно сыграл очень. Я не видел, что он лежал. Ну, вернулся. Сука, бред, блядь, ебаный, нахуй. Он, блядь, с этой петушни, блядь, за Б идет.
Прыгал что-то там. Где? За этим самым трактором, блядь. Я трактором не вижу. Фил. Да ну пизду, ну что это за пиздобойство, блядь? Он за сидит. Выбежал назад. На улицу. За тобой. Сказал, он выбежал. Куда он знает? Вижу. Не, я вижу, что сзади бомба. Ну там где-то, под лестницей. Ну, на лестнице. Сразу меня завалил. Блядь, пиздец, нахуй. Что это за хуйня? Я реально от этого пидораса страдаю, блядь. Давай. Опять там же, блядь. Еплётище, нахуй. Да, один побежал. Да вроде один. Еще один там каленый под Б бегает, ну в Б идет, короче. Забегай к себе на резку, короче. Убежал на резку. Пиздец, и я убил, блядь. На лестнице. Пользователь ушел из канала. Возле вертолета, что ли? Да, Да ладно, он еще и убил меня. Пиздец, блядь.